Всем доброго времени суток. У нас автомобиль ВАЗ-2113. Вчера возникла такая проблема, начал греться двигатель. То есть при езде на скорости 90-100 км в час температура охлаждающей жидкости была выше 90 градусов и включался вентилятор охлаждения. То есть при равномерной езде на трассе такого в принципе быть не должно. Ну, что это может быть? В первую очередь, конечно же, это термостат может быть. Что такое термостат? Это по сути клапан, который открывается, закрывается и регулирует подачу тосола по большому кругу через радиатор, тем самым охлаждает двигатель. Каким образом он работает и как можно его проверить, не снимая с автомобиля? Ну, как я уже сказал, это клапан, который открывается, закрывается. Открывается он при температуре 85-87 градусов. До этого он закрыт, чтобы двигатель быстрее нагревался. При температуре 85-87 градусов он открывается, для того, чтобы двигатель не перегревался уже. Проверить его работоспособность, не снимая с двигателя, очень просто. Для этого нужно завести автомобиль на 2-3 минуты. Ну, дать ему поработать 2-3 минуты. После этого открываем капот и смотрим. От радиатора выходит два патрубка, верхний и нижний. Верхний патрубок будет уже теплый, нижний должен быть холодный. Это значит, что клапан закрыт. Ну, либо же его заклинило в закрытом положении. Далее прогреваем двигатель до температуры 85-87 градусов. И снова смотрим, открываем капот и снова смотрим. Верхний патрубок, ну, будет уже очень горячий, а нижний патрубок должен теплеть, то есть он уже должен быть теплый. И постепенно вставать все горячее и горячее, то есть все больше открываясь и пропуская тосол по большому кругу через радиатор. Если все-таки будет, значит термостат в рабочем положении, значит ну, проблема не в нем. Вот, мы вчера проверили работоспособность термостата, у нас оказалось, ну, то есть такая диагностика показала, что он полностью рабочий, все было как нужно. Почему перегревался двигатель, непонятно, но вполне возможно, что это глюк. Все-таки автомобили ВАЗ имеют репутацию автомобилей, которые время от времени показывают симптомы, а потом сами же их и излечивают каким-то волшебным образом. Вот. То есть, ну, вот таким образом проверяется работоспособность термостата. Всем хороших поездок, пусть автомобили ездят и не ломаются. Спасибо за просмотр. Если видео было полезным, поставьте, пожалуйста, лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!